Donc, bonjour à tous, je suis Jérémy Goldbaum, je suis attaché culturel à l'ambassade de France au Kazakhstan. Здравствуйте всем, меня зовут Джереми Гольбам, я являюсь атташе по культурным вопросам в посольстве Франции в Казахстане. Bienvenue à cette nouvelle rencontre puisque nous reprenons les événements en ligne organisés par l'ambassade de France au Kazakhstan et le réseau des alliances françaises d'Asie centrale. Здравствуйте еще раз всем и добро пожаловать. Мы возобновляем череду наших встреч через онлайн, через приложение, которое инициировано посольством Франции в Казахстане, а также сетью французских альянсов. Il s'agit d'une programmation co-organisée par l'ambassade de France au Kazakhstan et le réseau des alliances françaises, notamment l'Alliance française de Nour-Sultan. То есть, еще раз повторюсь, речь идет о мероприятии, которые организованы по инициативе посольства Франции в Казахстане, а также французскими альянсами, в том числе альянсом в городе Нур-Султан. En partenariat avec l'Alliance française d'Almaty. И при сотрудничестве с альянсом в городе Алматы. L'Alliance française de Chimkent, de Karaganda et de Bishkek, mais également de Tashkent. Также в партнерстве с французскими альянсами города Шымкент, Караганда, Ташкент и Бишкек. Aujourd'hui, nous recevons Marie-Laure Cardenau et Karine Albert, qui représentent le syndicat gestionnaire du phare de Cordouan, à l'occasion des Journées européennes du patrimoine. Сегодня нашими гостями являются Мари-Лор Кордуно и Карин Альбер, которые представляют Объединенный союз по управлению и по развитию истории города история Жеронды, и они с нами поговорят о Европейских днях наследия и Кордуанском маяке. Bonjour Marie-Laure, bonjour Karine. Здравствуйте, Мари-Лор и Карин. Je crois que votre micro est coupé. Alors, je vais tout d'abord laisser la parole à Alex Bortolan, nouveau conseiller de coopération et d'action culturelle à l'ambassade de France au Kazakhstan. Ну, прежде всего, я хотела бы передать слово Алексу Бартолану, это наш новый советник по вопросам культурного сотрудничества в Казахстане. Merci. Спасибо. Chers spectateurs, chers amis, Корматты конохтар, комбатты достар, уважаемые гости, дорогие друзья. Alors, je ne savais pas qu'il y aurait autant de spectateurs d'Ouzbékistan et de Kyrgyzstan, donc la prochaine fois, je ferai l'effort également de le dire en ouzbek et en kirghize. Я не знал, конечно, что среди присутствующих будет большое количество представителей от Узбекистана и Киргизстана. Я обещаю, что в следующий раз приготовлю приветствие также на ваших языках. Et donc, comme l'indiquait Jérémy Goldbaum, donc je suis conseiller à l'ambassade de France au Kazakhstan. А как уже сказал Jérémy Goldbaum, я являюсь советником в посольстве Франции в Казахстане. Et je suis vraiment ravi de retrouver le public kazakhstanais. И я очень рад, что у меня опять появилась возможность встретиться с казахстанской публикой. Puisque j'ai eu le plaisir de créer, de diriger l'Alliance française d'Astana de 2005 à 2008. Дело в том, что с 2005 по 2008 год у меня была большая возможность, и я был рад создавать и развивать французский альянс в городе Астана. Et donc, je suis revenu à Nour-Sultan depuis 3 semaines. Et c'est donc aujourd'hui le premier événement culturel que j'ai le plaisir d'ouvrir avec vous. И 3 недели назад я вновь вернулся в Казахстан, и для меня сегодняшняя встреча является первым событием, которое мы совместно организуем. Donc, merci de votre présence et de votre intérêt pour les questions du patrimoine. А я хотела бы поблагодарить прежде всего вас за интерес, который вы проявляете к вопросам наследия. Nous fêtons aujourd'hui, en France et dans de nombreux pays, les Journées européennes du patrimoine. Сегодня во Франции и в ряде других стран мы отмечаем Дни европейского наследия. Les journées portes ouvertes dans les monuments historiques ont été initiées par le ministère français de la Culture il y a 36 ans. 36 лет назад Министерством культуры Франции были инициированы так называемые Дни открытых дверей в исторических достопримечательностях. Et elles sont devenues, au cours des années, un rendez-vous attendu entre les publics et les sites patrimoniaux. И эти дни стали, на самом деле, поводом для долгожданных встреч между общественностью и работниками этих объектов наследия.
La popularité de cet événement a fait que la manifestation s'est développée et a été repensée. Популярность этого мероприятия привела к тому, что оно было глубоко переосмыслено и получило распространение по всей стране. Et depuis 1992, elles sont devenues ce que nous appelions les Journées nationales du patrimoine. И с 1992 года это мероприятие получило название Дни национального наследия. Mais comme cela s'est produit pour la fête de la musique, et c'est une fierté pour la France, c'est un événement en fait qui a été approprié par d'autres pays. Но это мероприятие также, вот если сравнивать его с Днем музыки, с праздником музыки, оно также получило распространение и в других странах, и это является поводом для нашей гордости. Et dès 1991, en fait, sous l'impulsion du Conseil de l'Europe, ces journées du patrimoine ont été étendues à de nombreux pays. И с 1991 года по инициативе Совета Европы эти дни стали проводиться и в многих других странах. L'année dernière, c'était 50 pays qui ont organisé les journées européennes du patrimoine, avec plus de 30 millions de personnes qui ont participé. В прошлом году 50 стран организовали у себя Дни европейского наследия, и более 30 миллионов человек приняли участие в этих мероприятиях. Et cela représentait 50 000 événements, parmi lesquels il y en a eu évidemment un nombre important de spectateurs. Près de la moitié des spectateurs en Europe, c'était en France. Порядка 50 тысяч мероприятий было проведено, из них большое количество, практически половина этих мероприятий проводилось во Франции. L'édition de cette année a été placée par le ministère de la Culture français sous le thème patrimoine et éducation, apprendre pour la vie. А в этом году Министерство культуры Франции проводит мероприятие под девизом «Наследие и образование», обучаться на протяжении всей жизни. Et c'est donc une devise qui souligne l'importance de la transmission qui lie la culture à la jeunesse. То есть эта тема, она в очередной раз подчеркивает всю важность передачи, а также обеспечивает связь между культурой и молодежью. Et donc, ce soir, nous voulons vous inviter à découvrir un site très particulier qui est le phare de Courdouan. Сегодня вечером мы хотели бы представить вашему вниманию очень интересный объект, особенный объект, это Кардуанский маяк. Nous serons donc guidés par Madame Marie-Laure Cardenau et Madame Karine Albert, qui représentent le syndicat de gestion de ce phare. И подробнее об этом маяке вам расскажут представительницы Объединенной ассоциации по развитию истории Gironde, это госпожа Мари-Лор Кардено и Карин Альбер. Et donc, il sera intéressant de découvrir ensemble ce site remarquable à la fois du point de vue culturel, industriel, naturel. И, конечно, этот объект культурного наследия, он будет интересен во многих отношениях, поскольку это одновременно и культурный, и индустриальный, и природный объект. Mais aussi parce que, juste en ce moment, le phare de Courdouan se prépare à être candidat pour être inscrit sur la liste du patrimoine mondial de l'UNESCO. Но и особенно в связи с тем, что в этом году данный объект, маяк, он претендует на включение в список всемирного наследия ЮНЕСКО. Et nous savons que c'est une question qui intéresse bien sûr les habitants de tous les pays qui participent à cette conférence ce soir. И, разумеется, этот вопрос интересует всех жителей всех стран, которые сегодня участвуют в нашем мероприятии. Voilà, donc je rends la parole à Jérémy Goldbaum qui animera les échanges et je vous souhaite une très belle rencontre francophone. Я передаю опять слово Жереми Гольбауму, которым будет модератором этой встречи. И желаю вам хорошего вечера. Merci beaucoup, Alex Barthelon. Alors, justement, le phare de Cordouan, on le surnomme, il porte de nombreux surnoms, à la fois le roi des phares, le phare des rois, le Versailles des mers. C'est un phare exceptionnel, comme l'a rappelé précédemment Alex Barthelon, qui est candidat cette année pour l'année 2020 à l'inscription sur la liste du patrimoine mondial de l'UNESCO. Mais tout d'abord, pour les publics d'Asie centrale qui ne seraient pas familiers avec la thématique du phare, pourriez-vous nous expliquer, Marie-Laure et Karine, ce qu'est un phare et en quoi les phares s'inscrivent dans une histoire et dans une culture française particulière? Oui, bonjour. Спасибо, Алекс.
за ваше приветствие. И я хотела бы начать с того, что действительно мы сегодня дело имеем с очень интересным объектом наследия, и этот объект получил различные прозвища, названия, и его называют и королевским маяком, и морским Версалем, то есть есть ряд различных названий, и в этом году, в 2020 году, как было сказано, он претендует на включение в список всемирного наследия. Я думаю, что этот вопрос нужно подчеркнуть для жителей Центральной Азии, поскольку они не часто сталкиваются, наверное, в своих странах с маяками. Что такое вообще, что из себя представляют маяки и каким образом они вписываются в общую историю и в историю, в частности, Франции? Этот вопрос я попрошу осветить Карин и Марилор. Alors bonjour, un phare en fait c'est une tour qui peut prendre plusieurs formes et qui est généralement construite ou en mer ou sur un îlot ou à l'entrée d'un port et sur laquelle en fait il y a une lumière puissante qu'on appelle un feu et qui permet de guider les marins en fait lorsqu'ils naviguent de nuit. Я, наверное, начну с того, что, во-первых, маяки представляют из себя башни, которая может иметь самые различные формы, и чаще всего они находятся либо в море, то есть посреди моря, либо на островке или на входе в порт морской. Дальше он является источником мощного света и призван прежде всего направлять моряков в их путешествиях. Donc, pour l'anecdote, en fait, le mot phare vient du nom de l'île de Pharos, qui est une île en fait au large de la ville d'Alexandrie en Égypte, et sur laquelle le roi Ptolémée Ier avait fait construire un phare gigantesque, monumental, que dont tout le monde connaît le nom en fait encore aujourd'hui, c'est le phare d'Alexandrie. Et phare qui était tellement monumental qu'il était considéré comme la 7e merveille du monde. Donc, le mot phare en fait tire son nom du nom de cette île. В качестве небольшого экскурса в историю хотелось бы прежде всего объяснить название, откуда пошло название фар по-французски. Дело в том, что это слово имеет греческий корень, фарос, и оно к нам пришло от названия города, в котором был построен по приказу короля, это в Египте, в Александрии, был построен маяк, то есть город носил название Фарос. И действительно, размеры, они были настолько впечатляющими, что в то время их считали седьмым чудом света. Et justement, les phares tels qu'on les connaît en France et le phare de Cordouan s'inscrivent dans une histoire. Est-ce que vous pourriez nous parler justement des dates à partir desquelles on a bâti les phares que l'on connaît aujourd'hui en France, et notamment le phare de Cordouan? А вот возвращаясь к историческим данным, да, вот мы говорили о том, что маяки обязательно вписываются в общую историю, в частности, в историю Франции. Не могли бы вы нам упомянуть о нескольких датах, с какого момента начинается строительство маяков и так далее, то есть основные вехи? Alors en fait, le phare de Cordouan, finalement, c'est le premier grand phare français, en fait, qui a été construit du coup avant l'essor des phares des 19e et 20e siècles que l'on peut voir aujourd'hui en France. Donc effectivement, la France possède un littoral maritime très important avec environ 4000 km de côte en fait, en France métropolitaine. Donc, le phare de Cordouan, lui, il a été construit, la construction a pris 27 ans. На самом деле, я начну с того, что Кордуанский маяк, он является первым маяком, который был построен во Франции, и началось его строительство задолго до начала сегодня существующих маяков, то есть, которые были построены в дальнейшем в 19-20 веках. Нужно сказать, что прибрежная линия береговая французская, она достаточно протяженная и составляет около 4000 километров на материковой части Франции. И все строительство этого маяка, оно затянулось на 27 лет. Et justement, son emplacement est stratégique. Là, je présente une photo de Dominique Habit, justement, du phare de Cordouan. Il est situé sur un espace géographique particulier. Est-ce que vous pourriez nous en parler? А вот у меня такой вопрос. Мы понимаем еще важность этого маяка в связи с его расположением, то есть действительно здесь стратегическое расположение этого маяка. Не могли бы вот вы остановиться больше на вот этом аспекте географическом? Depuis le Moyen Âge, les marins racontent les dangers de l'estuaire de la Gironde.
Donc l'estuaire de la Gironde, nous sommes dans le sud-ouest de la France. Nous sommes donc, comme vous le voyez, à l'embouchure, à l'entrée de l'estuaire de la Gironde, où se rencontrent le fleuve et l'océan. Что касается расположения, действительно, начиная с Средневековья, важность большая придавалась вопросу расположения, поскольку это место, оно считалось достаточно опасным. То есть речь идет об устье Жеронды, это юго-западная часть Франции, и здесь, как я сказала, устье, где сливается река и океан. Il se situe dans un environnement maritime dangereux, même hostile, où les bancs de sable bougent sous l'effet des marées et des tempêtes et de forts courants. Et ce danger se mesure au nombre de naufrages qui sont racontés, et notamment au XVIIIe siècle. И действительно, это место, оно очень опасное в связи с тем, что здесь очень сильные приливы, штормы. Все это сопровождается сильными течениями, и в связи с этим было зарегистрировано, рассказывают о большом количестве кораблекрушений в этих местах. Donc le phare de Cordouan, pour résumer un petit peu, s'inscrit dans cette histoire de signalisation de points dangereux sur les côtes, notamment françaises, afin de permettre aux navires de rejoindre les ports ou les côtes sans danger, pour éviter justement les naufrages. C'est ça. То есть, если я правильно понимаю, эта история маяка, она вписывается в историю устройства системы сигнализации, то есть, которая позволяет морякам и судоходам минимализировать свои риски для того, чтобы добраться до места назначения. Oui, tout à fait. Au centre de l'embouchure, à 7 km des deux côtes, l'île de Cordouan et sa tour, puis plus tard le phare, est construit pour signaler les dangers, les bancs de sable, le plateau rocheux, et guider les marins qui entrent et qui sortent de l'estuaire. Да, действительно, это так и есть. То есть здесь речь идет о протяженности в 7 километров, и здесь находился остров Кардуан. Впоследствии был построен маяк кардуанский. Собственно, для начала это была башня. И нужно учесть, что здесь была и песчаная отмель, продолжает оставаться песчаная отмель, и скалистые местности, плато. То есть все это представляет в скупе большую опасность. Justement, je voulais vous montrer une carte de la Gironde, enfin en tout cas en France, pour que vous puissiez situer, ceux qui ne connaissent pas. Я хотела бы показать вам здесь карту Жеронды, то есть где это находится на территории Франции, может быть, не все понимают. Donc là, en rouge, vous voyez ce département de la Gironde, et là, c'est l'embouchure. Вот, собственно, здесь обозначено на карте красным цветом этот департамент и само устье, о котором нам рассказывают. Donc, le phare est situé à cet endroit pour permettre aux navires de rejoindre l'estuaire sans encombre. Вот в этом месте у нас находится маяк, и он позволяет, собственно, с минимальной опасностью добраться до места. Donc, le phare est construit sur le plateau rocheux. À marée basse, le plateau se découvre. À marée haute, le plateau est submergé. Donc, son accès est possible dans un créneau assez étroit de 3 heures au mieux à marée basse. Et après, il faut repartir au début de la marée montante. On y reviendra tout à l'heure quand on expliquera la visite du phare. Mais c'était important d'avoir connaissance de cet environnement maritime très, très particulier et qui justifie la présence du phare de Cordouan. Если говорить еще раз о месторасположении, нужно сказать, что находится маяк на скалистом плато местности, и для того, чтобы добраться до него, требуется 3 часа. Здесь, естественно, постоянно происходят отливы и приливы, и вот во время отлива, то есть у нас есть всего 3 часа для того, чтобы добраться до этого маяка, а затем нужно возвращаться обратно, когда только начинается прилив. Но об этом я скажу чуть попозже в ходе нашего рассказа, но нужно было подчеркнуть именно важность расположения этого объекта. Donc, tout à l'heure, j'ai évoqué les différents surnoms que possède le phare de Cordouan et qui illustrent bien son histoire.
Tout d'abord, peut-être un petit point. Aujourd'hui, le phare de Cordouan est toujours propriété de l'État français. Il s'agit d'un monument qui a été classé la même année que Notre-Dame de Paris aux monuments historiques. Donc, c'est un des premiers monuments qui a été classé. Ce classement, il s'agit d'une protection faite par l'État français et notamment aujourd'hui co-organisée par le ministère de la Culture. Il s'agit d'une politique de protection et de valorisation de lieux emblématiques, importants. Il y a deux types il y a l'inscription et le classement qui permettent de protéger des lieux culturels et historiques importants. Вот также мы говорили, я в самом начале сказала, что этот маяк имеет различные названия, прозвища. Это, конечно, связано с его историей, и нужно отметить, что это один из первых объектов наряду с собором Парижской Богоматери, который был отнесен Министерством культуры к разряду защищенных объектов. Нужно сказать, что здесь у нас подразделяется на две категории. Есть внесение в список и затем защита культурных объектов, то есть протекция со стороны государства, что, собственно, позволяет защитить и придать большее значение данным культурным объектам. Mais revenons sur son histoire, puisqu'il s'agit d'une histoire royale. On le surnomme à la fois le phare des rois et le roi des phares. Alors, Marie-Laure Cardeno, est-ce que vous pourriez nous raconter cette riche histoire et la raison de ces deux surnoms emblématiques? Но возвращаясь к истории, еще раз хочу сказать, его называют по-разному, то есть королевский маяк или маяк королей. Может быть, Мари-Лор, вы нам расскажете чуть подробнее об этом? Oui, tout à fait. Alors, le phare de Cordouan, en fait, c'est vraiment un phare royal, donc qui a été construit, comme le disait Karine, en fait, dans un environnement hostile et vraiment inhospitalier. Donc, en fait, c'est une sorte de folie architecturale, en fait, qui a été décidée par les rois de France, notamment Henri III, puis Henri IV, en fait, qui ont confié à l'architecte Louis de Foix la construction, en fait, de ce phare en pleine mer, en fait. Да, действительно. Дело в том, что нужно воссоздать тот контекст, когда строилось это сооружение. Это был достаточно враждебный контекст, то есть эпоха завоеваний. И это решение, оно, собственно, с архитектурной точки зрения является большой смелостью, даже безумством. И строилось оно по инициативе сначала Генриха III, затем Генриха IV, и под руководством архитектора Луи де Фуа. Этот объект построен, то есть, посреди открытого моря. Alors, comme vous pouvez le voir justement sur les photos précédentes, en fait, Cordouan se distingue par son architecture qui est remarquable. En fait, il y a beaucoup de détails, il y a des niches, des mascarons, en fait, des moulures qui vraiment différencient Cordouan des autres phares. À l'intérieur également, en fait, il y a une chapelle. Alors ça, c'est vraiment une particularité du phare. Vraiment d'avoir une chapelle où on pouvait consacrer les baptêmes, où il y avait des messes. Вот нужно сказать, что с архитектурной точки зрения, да, действительно очень невероятное просто сооружение. Здесь есть множество различных деталей, ниши, стены, то есть все это убранство, орнаменты и так далее, которые отличают во многом этот маяк от ряда других маяков. А здесь внутри также находится часовня, то есть это отличительная особенность этого маяка, и об этом я расскажу чуть подробнее. Donc on peut s'apercevoir en regardant ces images de la richesse en fait des décorations qu'il y a à l'intérieur de ce phare, des sols en marbre, en fait, des moulures, de riches ornements. Il y avait même, voilà, sur cette photo-ci, c'est l'appartement en fait du roi, vraiment, et la particularité de Cordouan. Donc c'est un phare royal, mais aucun roi n'est jamais venu y séjourner. Donc, здесь, как я сказала, внутри находится часовня, где проводились различные религиозные события, то есть, например, кресты детей и так далее. И в плане декорации очень много таких роскошных, богатых элементов, как, например, мраморный пол, деревянная отделка и так далее. И внутри также находятся королевские апартаменты, они носят такое название, но на самом деле ни один французский король там не присутствовал. Et justement,
finalement, ce surnom de phare des rois, il est plutôt lié au fait que deux rois sont à l'origine de sa création, plus qu'au fait que des rois y aient séjourné ou se soient appropriés par la suite. То есть название «Королевский маяк», оно происходит больше от того факта, что два короля строили этот маяк, но ни один из них здесь то есть не ступал сюда. Oui, absolument. En fait, les rois de France voulaient marquer l'entrée en fait ou la sortie de l'estuaire de la Gironde en y mettant en fait en faisant de ce phare un monument vraiment royal, mais qui avait également une fonction utilitaire puisqu'il permettait de guider les marins. Donc la construction a été titanesque. En fait, il faut se rendre compte au XVIe siècle, en fait, de construire une telle œuvre finalement dans des conditions aussi difficiles. Donc, les travaux ont duré 27 ans et effectivement, au point roi n'est jamais venu. Да, действительно, этот объект был построен больше как точка входа или выхода, если хотите, в эстуарий. И он имеет статус королевского монумента, но на самом деле ни один король там не был, а практическое его назначение – это помогать морякам в судоходстве, то есть в навигации. Нужно сказать, что это было строительство начато в XVI веке, то есть в достаточно сложных условиях, поэтому процесс строительства был очень непростой и длился 27 лет. Je voudrais justement vous présenter quelques photos qui illustrent bien cette architecture remarquable. Donc à la fois... Вот я покажу вам несколько фотографий, которые, собственно, иллюстрируют всю эту восхитительную конструкцию. Cet escalier impressionnant, mais j'aimerais aussi m'arrêter avec vous sur ces salles, celle-ci et celle-ci. Est-ce que vous pourriez nous en parler également? Да, вы видите на фотографиях вот лестница и различные залы, помещения. Но я хотела бы поподробнее поговорить о залах. Oui, effectivement. Alors, on va revenir sur l'aspect technique et innovation du phare, mais la salle que vous voyez là, en fait, c'est l'appartement de l'ingénieur, une salle toute boisée, en fait, et qui permettait de loger les ingénieurs. En fait, c'était également leur salle de travail, qui venaient à Cordouan, en fait, donc 2 siècles plus tard, à partir du XVIIIe siècle, justement. Ну, подробнее, если говорить о залах, то здесь на картине, ну, мы позже чуть поговорим о технических моментах и о вопросах инноваций. Но вот на данный момент посмотрите на фотографию. Это инженерная, то есть зал, который предназначен для инженеров, он полностью отделан в дереве и представляет собой рабочий кабинет инженеров. Он был построен спустя 2 века, то есть в XVIII веке. Et concernant cette salle, il s'agit donc de la salle plus ou moins appropriée par les gardiens. Est-ce que vous pourriez nous en parler également, Marie-Laure Cardeno? А это, я так понимаю, больше комната для смотрителей маяка, то есть сторожевая, можно это так назвать. Можете вы нам несколько подробнее рассказать об этом зале тоже? Oui, tout à fait. Alors, cette salle-ci, elle se trouve presque au sommet en fait, du phare de Cordouan et c'est la salle qu'on appelle la salle de veille. Et c'est la salle en fait, qui se situe juste en dessous de la lanterne et qui permettait en fait, aux gardiens de veiller le feu en fait, avant que celui-ci soit automatisé. D'accord. Это помещение, зал, он, собственно, находится ниже, уровнем ниже, где у нас зал для фонарей, то есть он достаточно на большой высоте находится и позволял также наблюдать за... Justement, sur la partie technologique et son histoire, avant d'aborder les innovations technologiques présentes au phare de Cordouan, j'aimerais vous présenter une vidéo qui raconte justement les différentes constructions, qui permet de bien visualiser. Да, ну вот до начала процесса автоматизации, пока нам расскажут наши гости, я бы хотела показать вам небольшое видео, которое нам проиллюстрирует все, что сейчас рассказывали, и разные этапы конструкции. 1511 год, это эпоха Возрождения. Далее, в 1727 году появляется новый фонарь.
1790 год – это эпоха просвещения, маяк эпоха просвещения. В 1823 году появление оптики Френеля. В 2012 году маяк приобретает свой современный вид. Ça permet effectivement de résumer l'ensemble des éléments que vous nous avez donnés jusqu'ici sur l'évolution et la richesse architecturale. Dès son origine, on voit ce bâtiment sublime, très ouvragé. На самом деле, это видео, оно коротко резюмирует все те главные этапы строительства, о которых вы рассказывали, и действительно восхитительную конструкцию с различными инновациями технологическими. Et on comprend également avec ces évolutions architecturales des innovations technologiques dans les moyens d'éclairage qui sont mis en place. И, собственно, вот эти все технологические разработки, они особенно видны с точки зрения системы освещения, то есть как она развивалась по сей день. Qu'est-ce qui explique ces évolutions et comment prennent-elles place au sein du phare? Comment s'inscrivent-elles aussi dans une grande histoire de la France et des innovations technologiques? И вот опять, какое объяснение развития этой системы освещения и как она связана, опять-таки, с историей Франции? Alors en fait, au XVIIIe siècle, donc 2 siècles après la construction du phare, les marins se plaignent parce que le phare n'éclaire plus suffisamment, en fait, dans l'estuaire. Donc du coup, en fait, l'ingénieur Joseph Teller va suggérer de rehausser, en fait, de surélever la tour de Cordouan qui mesurait à peu près une trentaine de mètres, et il va rehausser, en fait, le phare existant de 20 mètres. Donc, le phare n'éclairait plus assez, donc finalement, il a été surélevé, et c'est le phare, en fait, que nous connaissons aujourd'hui. D'accord. Vous pouvez répéter le nom de l'architecte? Joseph Teller. Дело в том, что в XVIII веке моряки начинают жаловаться на качество освещения. Они говорят, что освещение недостаточное, то есть это было 2 века спустя от начала строительства. И в этой связи архитектор Жозе Тулер принимает решение поднять на 20 метров, то есть увеличить высоту этого маяка еще на 20 метров для того, чтобы достигнуть лучшего освещения. Et donc justement, en fait, pour améliorer le système d'éclairage, Cordouan est devenu un petit peu le laboratoire de tous les ingénieurs français de l'époque. Et du coup, il y a eu pas mal d'expérimentations en fait et des prototypes. Et le plus connu, en fait, celui qui reste encore aujourd'hui, c'est justement Monsieur Fresnel, qui a en 1823, donc il y a 2 siècles, en fait, qui a installé son premier prototype de lentille à échelon. Voilà, que vous pouvez voir en 1823. Et ce système-là, en fait, d'il y a 2 siècles, c'est le système qui équipe la plupart des phares dans le monde encore aujourd'hui. И, собственно, вот в связи с этим, для того, чтобы сделать более эффективную систему освещения, различные инженеры использовали данный маяк как лабораторию. То есть здесь проводился ряд различных экспериментов, опытов, и основной из них это в 1923 году создание Френелем линзовидной системы, которая, собственно, существует сейчас во всех современных маяках. Donc on comprend mieux à ce titre ce surnom de roi des phares qui s'explique à la fois par le fait qu'il est un des phares les plus ouvragés aujourd'hui, les plus décorés, les plus travaillés en termes de boiserie, de sculpture, mais également par le fait qu'il était un des premiers phares à servir de laboratoire à idées qui seront ensuite diffusés dans l'ensemble des phares, donc une sorte de premier phare français dans tous les domaines à la fois technologiques et architectural. Собственно, вот то, что вы говорите, наверное, объясняет еще лучше название или прозвище данного маяка, то есть Королевский маяк. С одной стороны, мы говорим, здесь есть изысканная отделка в виде каких-то декораций, деревянной отделки, мрамора и так далее. С другой стороны, маяк использовался как лаборатория для различных технологических разработок. И, собственно, это во Франции это первый маяк, где все эти новшества были привнесены. Je souhaiterais désormais vous montrer un extrait d'une vidéo brute
qui justement présente à la fois de façon sous différents angles la lentille que vous aviez évoquée précédemment de Fresnel, mais également qui permettent d'évoquer ce métier des gardiens qui en fait entretiennent et habitent ce phare de Cordouan. И вот в следующем видео небольшом я хотела бы также продемонстрировать то, что вы нам рассказывали, это система Френеля, и здесь подробнее говорится о работе смотрителя маяка и его повседневных трудностях и деятельности. Вот то, что как представлял себе работу смотрителя. Дело в том, что мы на самом деле отрезаны от всего мира, находимся вдалеке, и каждый день летом к нам прибывает большое количество туристов. Здесь работают другие также рабочие. Мы здесь их встречаем на маяке, и они проживают здесь с нами в зимнее время. Да, мы находимся вдали от мира, можно сказать. Мы живем в ритме приливов, то есть живем с нашими собственными часами. Мы зависим также от метеоусловий и большое придаем внимание этому значению. Ну вот, собственно, наша святая святых. И здесь внутри мы видим лампу освещения. Она не такая уж и мощная, 250 ватт, но достаточно сильное освещение для тех целей, которые требуются. Вот все эти призмы, стеклянные треугольники. А здесь, когда свет попадает в треугольник, то он преломляется и меняет свое направление. Вот кверху или наоборот к низу. Свет выходит из линз. 3 секунды, для этого требуется, или 1 секунда. Вот сигнал, который поступает из Cordouan. Donc effectivement, il évoque le fait que ce signal lumineux correspond à un certain rythme et que chaque phare a plus ou moins son rythme. C'est bien ça, Karine et Marie-Laure, vous confirmez? И правильно я понимаю, Карин, что он говорит, что здесь своя собственная система сигнализации, то есть она позволяет освещать путь для моряков. Oui, absolument. Chaque phare a son rythme et chaque phare a son signal. Да, разумеется, здесь у каждого маяка есть свой собственный ритм, и у каждого своя особенная система сигнализации. On a pu apercevoir un des gardiens du phare. Est-ce que vous pourriez nous parler de cette spécificité puisque le phare de Cordouan est le dernier phare français encore habité par des gardiens, encore gardienné, et ce que ça signifie au quotidien et au niveau des activités? Вот мы видели видео одного из смотрителей маяка. На самом деле, вы могли бы рассказать нам поподробнее об этой работе, потому что мы знаем, что особенностью данного маяка является, что он на сегодняшний день единственный из маяков, где работают и проживают внутри сотрудники. Pour le syndicat mixte pour le développement durable de l'estuaire de la Gironde, la grande aventure a commencé en 2010 lorsque l'État nous confie la gestion du phare. Aux gardiens du phare, gardiens de phare de l'État se succèdent les gardiens du phare de Cordouan. На самом деле для нас самый, скажем, важный момент для нашей объединенной группы, Объединенный союз по защите эстуария Жеронды, год важный, это 2010 год, то есть в этот момент государство нам поручает управление данным маяком. До этого здесь были государственные смотрители, а сейчас здесь работают смотрители от Cordouan. Le phare est automatisé. Aussi, le métier de gardien de phare change. Et donc, ils accueillent les visiteurs, ils accompagnent la visite du phare, ils donnent des éléments sur l'histoire, l'architecture et font une maintenance quotidienne du phare. С тем, что сегодня автоматизированная система подачи, то, конечно, функции смотрителей, они во многом поменялись. То есть на сегодняшний день основные
Виды их деятельности — это прием гостей, туристов, сопровождение их, они проводят экскурсии, рассказывают об истории, об архитектуре маяка. И еще одно важное направление их деятельности — это техобслуживание. Nous avons 4 gardiens du phare de Cordouan qui se relaient 2 par 2, 24 heures sur 24, toute l'année. У нас работает 4 смотрителя, то есть они работают в команде по 2 человека и сменяют друг друга, работают 24 часа в сутки на протяжении всего года. Donc, la période d'été est la période de visite du phare. La période d'hiver est une période d'entretien du bois, du parquet, la ferronnerie, le cuivre. Et aussi, en hiver, la période donc, de travaux, puisqu'on a une campagne de travaux importante qui se poursuit là à partir du mois d'octobre. Можно сказать, что у нас два сезона. Летний сезон, он больше отведен для организации посещений туристами, и зимний, он, наоборот, больше сконцентрирован на работе, проведении технического обслуживания, то есть деревянной отделки, скажем, паркета, медных установок и всех других инсталляций. То есть здесь проводится зимний период работы, и вот этот зимний период начинается с октября месяца. Pendant l'hiver et cette période de travaux, avec l'arrivée des ouvriers, sculpteurs, maçons, menuisiers, les gardiens ont la mission d'assurer le bon fonctionnement de ce qu'on appelle la base de vie, puisque les ouvriers sont là toute la semaine. Также в зимний период сюда прибывают рабочие, это самые различные направления, это скульпторы, каменщики, столяры и так далее, и они обеспечивают работу, то есть, что называется, основу, то есть основные базовые элементы, жизненно важные элементы для того, чтобы этот маяк мог функционировать должным образом. J'ai déjà une première question pour vous. D'ailleurs, pour ceux qui participent, n'hésitez pas à poser des questions dans le chat ou à demander à prendre la parole. У меня уже первый вопрос есть к вам. И, кстати, всем, кто присутствует сегодня, пожалуйста, если у вас возникают какие-то вопросы, не стесняйтесь, задавайте. Une question de Marlene Pugny, des États-Unis. Est-ce que l'on sait si les anciens phares, tels le phare d'Alexandrie, avaient un rythme particulier ou est-ce un phénomène moderne de pouvoir régler le rythme? Je pense que tous les phares émettaient une lumière constante. Je vous laisse répondre. Вот у нас первый вопрос об Александрийском маяке. Знаете ли вы что-нибудь о нем? То есть какой у него был ритм? Сравним ли он с ритмом вашего маяка? И я так понимаю, что все маяки должны работать постоянно, то есть в непрерывном режиме, правильно? En fait, les anciens phares avaient un feu, effectivement, qui émettait une lumière constante et les gardiens, justement, de phares étaient missionnés pour entretenir la flamme pour qu'elle ne s'éteigne pas. Aujourd'hui, les phares sont automatisés et du coup, grâce à cette automatisation, justement, chaque phare, du coup, a son signal particulier. Ну, дело в том, что старые маяки, то есть, которые существовали ранее, они, да, действительно подавался огонь, и это был непрерывный режим работы, то есть основная функция смотрителя, она заключалась в том, чтобы постоянно следить за тем, чтобы огонь не угасал. На сегодняшний день система автоматизирована, то есть у каждого из объектов, каждого из маяков своя собственная система. Merci Marie-Laure Cardeno. Justement, une question de NG de France. Qui s'occupe aujourd'hui de l'automatisation des phares et comment est-ce que cela fonctionne de façon un peu plus concrète? Вот, кстати, по этому поводу еще один вопрос. А вот система автоматизации, кто ею занимается во Франции? Как это работает более конкретно? Alors, en fait, l'automatisation des phares aujourd'hui en France est gérée par un des services de l'État qu'on appelle le service des phares et balises, en fait, et qui s'occupe en fait de l'automatisation en fait du fonctionnement des phares. Ils sont situés à 7 km des côtes, donc sur la rive girondine. Et nous travaillons au quotidien avec eux. У нас вопросом автоматизации занимается служба, это государственная служба, она находится приблизительно в 7 километрах от берега Жаронды, побережья, и эта система называется
То есть служба маяков и сигнализации. Donc, pour bien comprendre, aujourd'hui, le métier de gardien de phare de Cordouan, en particulier, puisqu'il s'agit du dernier phare habité, il s'agit à la fois d'un travail de médiation auprès des publics lors des périodes estivales, d'un travail de coordination lorsqu'il y a des travaux le reste de l'année, et puis également d'un travail d'entretien, puisqu'ils vivent dans le phare presque au quotidien, en se relayant. То есть правильно ли я понимаю, что основная, ну, то есть в нынешнем контексте основное направление работы это смотрители, это, во-первых, медиация, то есть работа непосредственно с общественностью, с публикой, дальше координация работ с различными службами и третье направление это постоянная техническая поддержка, то есть с учетом того, что они находятся на объекте постоянно. Oui, tout à fait. Ils assurent en effet pendant la période de travaux le bon fonctionnement de la base vie. Les groupes électrogènes, l'eau, tous ces éléments nécessaires. Et justement, est-ce que leur travail de médiation va au-delà du phare? Est-ce qu'il rejoint aussi un travail de sensibilisation autour de l'estuaire de la Gironde et du microcosme écologique qui l'habite? Да, действительно, основная функция их, конечно, обеспечение работы с системой жизнеобеспечения данного маяка. И вопрос от Жереми, а вот что касается экологической составляющей, то есть есть ли работа с населением в плане повышения осведомленности, так как здесь находится эстуарий Жеронды, как этот вопрос решается? Le phare, vous le voyez sur un plateau rocheux, très riche en biodiversité. Donc, en effet, la mission est de veiller à sa préservation et de pouvoir sensibiliser sur cette riche biodiversité de près de 340 espèces animales et végétales. Да, как было сказано в самом начале, объект находится на скалистой местности, и здесь присутствует очень большое, то есть очень богатое биоразнообразие. И основная миссия, одна из основных миссий, также сохранение этого биоразнообразия. Здесь насчитывается порядка 340 животных и растительных видов. Justement, vous présentez un échantillon des espèces qui habitent cet espace. Ну, вот, собственно, как раз-таки мы хотели представить образцы вот этих видов биоразнообразия. Une anémone. Это анимония. Une étoile de mer. Морская звезда. Une moule sur un oursin. Мидия, которая лежит на морском еже. Un tourteau et sa mue. Donc, assez impressionnant. Hein. А здесь краб, и он находится в периоде линьки, то есть меняет панцирь свой. Ce qui nous permet effectivement de voir un petit peu toute cette vie qui est présente dans l'estuaire de la Gironde. Et cette biodiversité, alors comment se passe la sensibilisation? Est-ce qu'elle est auprès des publics? Est-ce qu'elle est auprès des pêcheurs qui habitent, en tout cas travaillent près de l'estuaire de la Gironde? Comment est-ce que cette médiation prend place et quel est l'enjeu qui en découle? Да, мы видим, что действительно тут важный вопрос, это экологическая составляющая в связи с богатым биоразнообразием. А как вот работа идет по повышению осведомления? Вы больше работаете с самой публикой, то есть с туристами или с населением, или же больше с рыболовами? Donc, tout d'abord, l'ensemble de l'équipe au SMIDEST et les gardiens sont formés à cette riche biodiversité et nous sommes en capacité de pouvoir répondre à des questions et de pouvoir les sensibiliser quand les visiteurs viennent au phare. На самом деле нужно сказать, что вся наша команда, все наши сотрудники, мы проходили специальное обучение по вопросам биоразнообразия, и мы имеем достаточную компетенцию для того, чтобы проводить разъяснительную работу и отвечать на вопросы, если такие возникают. Par exemple aussi, nous organisons des temps de découverte et pour les journées du patrimoine, hier, une association environnementale est venue faire découvrir cette richesse et sensibiliser justement
un peu aux enjeux de préservation. Дело в том, что да, мы проводим в этой связи различные мероприятия, дни знакомства. Вот так вчера, например, был проведен День наследия, и к нам приходила ассоциация, которая специализируется по экологическим вопросам. И да, одно из направлений – это привлечь внимание к вопросу экологии. En complément, nous avons aussi des visites de scolaires, et notamment au collège, des professeurs de sciences vie de la Terre qui viennent au phare plus pour justement découvrir le plateau. И, конечно, у нас проводятся и визиты для школьников, то есть коллеги, преподаватели, учителя, преподавательские с визитом. Et justement, une question concernant les visites d'Alex Bortolan. Comment accède-t-on au phare? Est-ce qu'on y accède à pied? Et comment est acheminé le matériel de restauration? Вот вопрос у нас от Алекса Варталана. Как вот вы говорите о визитах, а как получить доступ? То есть доступ пешком или как привезти с собой материал, если нужно, то есть с оборудованием? Le phare est ouvert à la visite d'avril à octobre et pour s'y rendre, il faut emprunter un bateau, soit de la rive girondine, soit de la rive charentaise. Период посещения у нас длится с апреля по октябрь месяц, и у нас есть две возможности. Можно приехать на борту судна либо с Шарантийского побережья, либо с побережья Gironde. Le visiteur embarque au moment où la marée le permet, donc traverse la mer qui peut être un peu houleuse, met les pieds dans l'eau, peut traverser le banc de sable et grimpe par petits groupes dans le fût du phare. И, разумеется, весь этот доступ возможен только если для этого есть условия, то есть если прилив это позволяет. Есть моменты, когда море достаточно такое неспокойное, и нужно выбрать правильный момент и затем небольшими группами Et il s'agit de surveiller à la fois la météo, qui peut être changeante aussi, et la marée montante. C'est un défi d'organisation. Важно соблюдать два момента, это метеоусловия и Dès que la mer remonte, il faut repartir et entamer la même traversée. Aussi, la visite du phare prend une demi-journée. Если мы замечаем, что море опять начинает приливать, то значит это момент для возвращения, и в целом визит занимает где-то половину дня. Et justement, ce lieu est ouvert à la visite, c'est un haut lieu patrimonial. J'aimerais que vous nous parliez plus précisément de cette candidature que nous avions évoquée plus tôt, qui est la candidature du phare, qui est l'unique candidature de la France au patrimoine de l'UNESCO pour l'année 2020. Je voulais justement vous poser des questions dessus, peut-être avant pour sensibiliser les publics présents. Je vais passer une vidéo qui va résumer un petit peu l'objet de cette candidature. И вот, да, действительно, вы подчеркнули, что это место открытое для посещения, и в связи с этим очень важный вопрос, это, то есть в этом году Маяк является единственным претендентом от Франции на внесение в список культурного достояния, и я хотела бы показать вам небольшое видео о именно вопросе кандидатуры. Donc, est-ce que vous pourriez justement nous parler de cette candidature pour l'année 2020 à l'inscription sur la liste du patrimoine mondial de l'UNESCO? Qu'est-ce que ça représente? Quels enjeux et quels sont les intérêts pour le phare d'être classé?
Да, не могли бы вы немножко поподробнее остановиться именно на вопросе кандидатуры и внесения в список всемирного наследия? То есть для чего это делается, какой интерес преследует Маяк? Alors, cette candidature, en effet, un travail de longue haleine et représente pour l'État et le Sud-Est une reconnaissance au niveau mondial de ce monument exceptionnel, de ce merveille d'architecture. Ça, c'est un premier point et permet en fait de valider une importance culturelle. Ce phare doit toucher toutes les générations actuelles et futures de l'humanité. На самом деле это очень длительная работа, и внесение в список имеет важное значение как в целом для Франции, так и отдельно для региона. Это означает, если мы будем включены в этот список, означает, что мы получим всемирное признание, и это имеет важное культурное значение для всех поколений. À quel stade de la candidature en êtes-vous aujourd'hui? Est-ce que la crise liée à la Covid actuellement a un impact sur l'évolution de la candidature? А на каком стадии сегодня находитесь? И вот пандемия, связанная с ковидом, она каким-то образом затронула ваш процесс? Le comité du patrimoine mondial, composé de représentants de 21 États, devait se réunir en juin-juillet de cette année. En raison de la Covid-19, le comité est reporté. На самом деле комитет, который принимает решение, он состоит из 21 члена, и обычно он заседает по июню, но в связи с ковидом был перенесен на более поздний срок. Les discussions sont en cours pour décider de l'organisation du prochain comité. Пока еще обсуждается вопрос определения даты для следующего. Justement, nous avons une question d'une participante. Quels sont les avantages concrets de l'inscription, notamment pour le phare? Est-ce qu'il s'agit d'avantages financiers, de visibilité? Comment est-ce que concrètement une inscription au patrimoine mondial de l'UNESCO peut faciliter le fonctionnement ou le développement du phare? Вопрос следующий касается именно, какие преимущества получает и может получить данный маяк, если будет включен в список наследия, то есть в финансовом, например, плане, или привлечение внимания, будет ли облегчена деятельность и развитие этого парка, что это даст в итоге? La candidature, et nous l'espérons, l'inscription du phare de Cordouan, c'est un engagement pour conserver le phare, pour le partager, pour le valoriser. C'est un formidable encouragement à poursuivre ce qu'on est déjà en train de faire et puis donne envie aussi à toutes les collectivités locales et les associations de travailler une médiation du phare. На самом деле, эта кандидатура имеет для нас важное значение с разных точек зрения, и с точки зрения сохранности данного объекта, и придания ему больше значимости, и разделения информации, да, то есть по этому памятнику. И, конечно же, мы хотим, чтобы памятник был включен в список наследия, то есть это будет важно и для местных территориальных органов и, конечно, для организаций, которые в этом направлении работают. Une inscription ne donne pas droit à une enveloppe financière particulière. Ну, с финансовой точки зрения каких-то больших преимуществ мы не получим. Nous avons une question également. Justement, combien de temps prend la préparation de cette candidature? А вот в вопросе времени, сколько времени требуется для того, чтобы подготовить свою заявку? Un travail technique assez poussé est conduit sur plusieurs années pour élaborer un dossier de candidature d'à peu près 1000 pages. À peu près combien? 1000. 1000 pages. Но вот с технической точки зрения это достаточно трудоемкая работа, она проводится в течение нескольких лет, и для того, чтобы подготовить полное досье, то есть затрачивается много времени, досье содержит где-то 1000 страниц.
Donc, au mois de janvier 2019, l'État français choisit le phare de Cordouan et ainsi démarre une période de 18 mois, qui est une période d'évaluation internationale par les experts du monde entier, qui aboutit à une décision du Comité du patrimoine mondial d'inscrire oui ou non le phare de Cordouan sur la liste du patrimoine mondial. Вот в январе 2019 года французское государство приняло решение выдвинуть в качестве кандидатуры наш маяк. И начиная с этого момента пошел отсчет, то есть 18 месяцев, в течение которого команды, то есть различные эксперты, международные, зарубежные, приезжают на объект и проводятся, то есть дают свое заключение, и в итоге выдается решение, то есть принимается решение о включении или не включении данного объекта в список всемирного наследия. Le dossier de candidature, c'est aussi la mise en place d'actions de gestion, de conservation, de médiation. Pour preuve, une campagne de travaux qui a été actée dès 2005 et qui se déroule, en tout cas pour cette future étape, jusqu'en 2021. Само досье, оно включает работу, то есть подготовка досье включает работу в различных направлениях. Это вопросы управления, вопросы сохранности объекта и вопросы медиации, работы с общественностью. Все это то есть направления, составляющие для этого досье. С 2005 года мы уже работаем в этих сферах, и в 2021 году будет уже следующий этап. То есть принятие решения. Est-ce qu'il y a un moyen aujourd'hui pour les visiteurs ou les amoureux du phare de Cordouan de soutenir cette candidature et est-ce qu'ils ont encore le temps de le faire? Est-ce que voilà, c'est ma question. А туристам, которым нравится этот объект, или те, в целом, чье внимание привлекает этот маяк, они каким-то образом могут повлиять на решение, то есть проголосовать, например? Oui, nous sommes candidats. Il est toujours possible de soutenir la candidature. Nous vous invitons à aller sur le site internet www.phare-cordouan.fr et vous avez un onglet Soutien UNESCO. Nous vous remercions en tout cas largement de renseigner le site internet et de soutenir le phare de Cordouan. Да, есть такая возможность. На самом деле для этого мы обращаемся ко всем, кто желает оказать нам поддержку, обратиться на сайт www.phare-cordouan.fr, и здесь вы найдете вкладку «Проголосовать за нашу кандидатуру», и просим вас это сделать. Il s'agit, je vous l'ai mis dans le chat si vous voulez le retrouver et on le mettra dans l'introduction de la vidéo. Il s'agit exclusivement d'une signature. Pas, on ne demande pas davantage d'engagement de la part des amoureux du phare de Cordouan. Я написала, то есть адрес в чате, и, естественно, мы просим вас, если у вас есть желание поддержать кандидатуру, это не будет требовать от вас еще каких-то других инвестиций или чего-либо еще. N'hésitez pas, pour les participants, si vous avez encore d'autres questions. Je vais vous poser quelques questions qui ont été posées précédemment et qui concernent plutôt voilà, le phare ou la gestion des phares en général. Est-ce que les pilotes de bateaux connaissent les rythmes des phares, de l'éclairage, au cas où ils s'égarent sur leur route pendant des tempêtes pour repérer tel ou tel phare et connaître à quel endroit ils sont situés? Вот продолжая наш раздел вопросов, а есть ли информация у пилота, у тех, кто, собственно, у судоходов, у мореходов, информация о режиме работы маяка? То есть могут ли они как-то скоординировать свою работу, если в случае возникновения шторма и каких-то других обстоятельств? Oui, tout à fait. Alors, les marins qui naviguent dans l'estuaire généralement connaissent les différents signaux émis par les phares, mais en plus, les bateaux maintenant sont équipés de systèmes GPS qui les aident également à la navigation. Да, разумеется, то есть все судна, которые у нас причислены к нашему эстуарию, они имеют соответствующие системы, то есть знают все системы сигналов. И, кроме того, все сейчас оборудованы системой GPS, что помогает в судоходстве. Concernant la candidature, nous avons une question. Combien de personnes, donc j'imagine d'administration ou
d'administration ou de ministère ont participé à l'élaboration de ce dossier de candidature, celui du phare de Cordouan en particulier. А вот вопрос, что касается кандидатуры, то есть сколько человек, известно ли, например, от Министерства культуры и тех, кто с этой работой, участвовали в разработке досье? Je dirais un noyau dur d'une vingtaine de personnes avec des représentants de la direction régionale des affaires culturelles, la direction régionale mer Sud-Atlantique, puisque c'est un établissement de signalisation maritime. Nous avons aussi un comité d'experts qui a travaillé cette candidature et le syndicat mixte pour le développement durable de l'estuaire avec les chargés de mission. Ну, основная команда, она состоит приблизительно из 20 человек. Это представители как региональной дирекции по культурным вопросам, так и представители от организации Mer Sud-Atlantique, то есть Южная Атлантика, также это комитет экспертов и, наконец, представители от Объединенной ассоциации по защите и развитию истории животных. À cette communauté locale aussi les ministères de la culture et de la transition. Oui, и представители Министерства культуры и Transition écologique. Oui, экологического перехода. Merci beaucoup. Écoutez, s'il n'y a pas d'autres questions, je tenais à vous remercier, Karine Albert et Marie-Laure Cardeno, pour votre participation à cette rencontre francophone lors des Journées européennes du patrimoine. Хорошо. Если нет вопросов, то я хотела бы поблагодарить Мари-Лор и Карин за их участие, за то, что уделили время и ответили на наши вопросы. Pour les participants qui souhaiteraient découvrir le phare lorsque les frontières auront rouvert, n'hésitez pas à vous renseigner via le site internet du phare de Cordouan ou sur les réseaux sociaux phare de Cordouan, que ce soit Twitter, Instagram, la page Facebook également. Для тех из наших участников, кого заинтересовал этот вопрос маяка, и вы можете подробнее познакомиться на сайте данного маяка или в социальных сетях Facebook, Instagram. Je souhaite au SMIDEST et à l'ensemble des administrations qui ont participé sur le dossier de pouvoir voir, je l'espère, l'inscription du phare de Cordouan au patrimoine mondial de l'UNESCO. Я желаю представителям нашей группы, то есть объединенной группы, и всем тем экспертам, которые были задействованы в разработке данной кандидатуры и соответствующего досье, удачи. Je remercie l'ensemble des partenaires, à commencer par l'Alliance française de Nour-Sultan et l'ensemble des alliances françaises d'Asie centrale qui ont participé à l'organisation de cette rencontre. Также я хотела бы поблагодарить Альянс Францез города Нур-Султан и сеть всех альянсов, которые были задействованы в подготовке нашего сегодняшнего мероприятия. Grâce au formulaire que vous avez rempli, vous allez recevoir très prochainement les invitations pour les prochains événements en ligne de l'ambassade de France au Kazakhstan et du réseau des alliances françaises. Благодаря формуляру, который вы заполнили, вы также будете получать ссылки на приглашение для участия в различных мероприятиях, организованных посольством и альянсами. À la fois les rencontres francophones sur ce modèle-là, qui invitent et mettent à l'honneur des acteurs de la vie culturelle française. То есть это будут и мероприятия на французском языке, где будут участвовать представители от различных секторов, направлений, областей от Франции. Le marathon littéraire qui permet de mettre en avant un ouvrage francophone. Также предусматривается литературный марафон, где речь пойдет об одном литературном произведении. Par la lecture et l'analyse d'un extrait en co-organisation avec un membre d'une alliance française d'Asie centrale. То есть, собственно, речь идет о чтении, анализе какого-нибудь отрывка из произведения с привлечением сотрудников альянса, например. Et prochainement, nous allons lancer pour la première fois un club de cinéma en ligne pour également aborder les questions autour des films, comme nous l'avions fait avec Yann Arthus Bertrand. И также в ближайшее время мы организуем киноклуб, где онлайн, в режиме онлайн, где мы будем обсуждать avec la participation, excusez-moi, de Yann Arthus Bertrand. Bertrand. Merci infiniment, Zaourej, pour le travail de traduction aujourd'hui. Спасибо, Зауреш, за перевод. Voilà, merci à tous. Спасибо всем за участие. Merci. Merci. Au revoir.
Merci beaucoup à l'ambassade de France au Kazakhstan et ses partenaires de cette invitation. Мы также благодарим посольство за организацию, всех партнеров посольства за организацию данного мероприятия.